Доброго ранку, Україна. Сьогодні у нас на годиннику. Сьогодні зараз 7.30. Все правильно, побачили. Ну побачу. і сталося, як судилося, як ми вам і обіцяли. А джиган вже тут у нас в студії Гутен Морген. Зустрічайте і прийшов він не один. Привіт Йо. вам, добра утра. Добре, Гутенжеморган. Рядом с Джиганом. Зигу, а, слушайте, зигу, ну зигу. первый вопрос. Судя по тому, что вы в очках, или это просто образ, или же тяжело было вставать. Ну, я понимаю, а, что ведете вы, вы ночной ну, образ жизни, в принципе. Я даже не сказал бы, что вставать, вставать да, да а, наверное. Подняли, но не Продолжать разбудили. не, не спать. Мы практически а, не спали, не да. Мы... Третьи сутки по уже, уже пошли. Ну не часто, да, приходится вот так приходить в эфир. Ну, в, с, утра с утра вообще не часто, наверное, самый ранний эфир вообще всю историю. А что делаете? Есть какие-то способы, секреты, чтобы вот быстро. Я так понимаю, что привести себя И мышцы накачал ради того, чтобы иметь силы поднять себя просто рано утром. Каким-то отжатом открывать. Открывайте его. А вообще, что ботрит с утра? Что поднимает? Ну, только да, разрешенные, пожалуйста, способы. А почему? Не обо да нет, обычная чашка чая на самом деле очень хорошо черного бодрить с лимоном и умыться uh -huh. под холодной водой. Давид, у тебя есть какие-то рецепты? У меня а самое главное встать. Вот Просто. это самое главное. Вставь Если я встану, себя, то давай. все. Дальше я уже бодрячком. <свят> я просто тупо падаю, честно говоря. <свят> я я <свят> верю приметы я думаю, что знаешь, с какой ноги встать? Я не понимаю, с какой надо вставать. Я пуп, а там уже разберемся. Да? А, знаешь, помните, был такой а, певец когда-то, еще из моей нафталиновой юности, а, который пел «Сам себя считаю городским теперь я, здесь моя работа, здесь мои друзья». Это, прежде, мой гимн, когда я приехал из села в Киев. А, вот, а, ты самый родом из Одессы. А, и ты да. сейчас в основном живешь и работаешь в Москве. Ну, да. как, ты себя считаешь все-таки украинцем или все-таки уже или обусевшим украинцем или просто русским? Не, на самом деле я себя считаю одесситом. Все-таки. Да. уютнее все-таки здесь, да, в Украине? Комфортнее, да, ну вот как-то ощущаешь Нет, ну не то чтобы комфортнее, уютнее. Здесь круто, здесь классно. Я люблю Киев, я люблю Одессу, но я люблю Москву. То есть Москва это один из моих любимых городов, мой любимый город, да, можно сказать. Ну и Киев я люблю. Ну, это по-разному. Здесь, здесь, как бы, можно сказать, как-то спокойнее, да. Киев уютнее, говорят. Ну, может быть, и уютнее, даже мой. слово да. подходит этому, да. Угу. Не ну, правда ну, говорит, сказала Киеве. Говорит, я просто люблю Киев, потому что здесь люди плавают, а в Москве не носятся. Да. А здесь так плавают. Слушайте, люди давайте плавают. так а, немного анонс сделаем. Сегодня концерт у вас да, а, я... в Киеве. И хотелось бы узнать, а, что можно будет увидеть сегодня и услышать, какие треки, а, что-то новое приготовили. Что будет? А, а, да, сегодня мы выступаем на открытии нового места, называется Индиго. Что новое? Новые песни, mm -hmm. естественно. Да у нас постоянно какая-то... А, мы делаем а, живое выступление, да, то есть концерт, программу треков моих. Также Давид становится после концерта за пульт, и мы еще... Mm -hmm. дел... mm -hmm. Я стою за пультом. И ну да, ты остается, да. Остается, <laughs> Я остается за пультом, за пультом да, mm -hmm. да. И мы качаем а, новой свежей музыкой а, с, с, в тренде, который сейчас по всему миру. И еще. Я пока <просу> что звернулся до наших глядачев. 205-44-88 наш студийный номер. Если вы имеете вопросы до наших гостей, позвоните, а задавайте, не соромтесь. Если вопрос есть Джигану и его э, другу э, Давиду, то, пожалуйста, звоните. А у меня вопрос сразу от тех же самых телезрителей к тебе. очень, э, это от девушек вопрос. Какие у тебя отношения с девушками? Потому что Аня такого, Юля Савичева, твои дуэтные песни и вот у всех интересно, что у тебя, как у тебя с ними, с девчонками, это просто дуэты. Продолжайте это, вы общаться. Это отношения. Это, и это дружеские отношения, да. Каким образом ты побираешь артиста под дуэт? Ну, вообще, изначально как бы мои треки были ближе, наверное, к хип-хопу, да, к какой рэпу. Что-то захотелось поменять, и захотелось, чтобы моя музыка шла в массы чтобы мои песни слышали еще больше слушателей, находили своих слушателей больше. Для этого нужны радио, для этого нужны ротации. Популярные артисты, естественно, на радио, как Аня Седокова, как Юлия Савичева. Мы сделали все это, ну, совместную работу. Как подбирались треки? Писался трек просто, я знал на то время из российского шоу-бизнеса, из вокалисток, из певиц Аню. То есть мы познакомились, и мне было интересно ей это предложить, потому что я ну, хотел все-таки сделать песню не просто с каким-то артистом, а да, действительно кого знаю, с кем дружу и кто мне интересен. Хорошо, как ты мог бы объяснить предвзятое отношение тех же самых радиостанций, СМИ к направлению такому как Рэ? Потому что, с одной стороны, смотришь во дворах, молодежь слушает эту музыку, она востребована, да, с другой стороны, ты приносишь это на радиостанцию и получаешь опять-таки всем известный, избитый, избитый ответ ответный формат. А, вот в этом-то и фишка, что я на тот момент уже стал делать немножко другую музыку, которую я считаю, посчитал тот момент, что это уже не рэп конкретно в чистом виде и не там сломал формат. Сломал вот формат, это. да. Грубо говоря, я сделал это, и поэтому а, уже нужно было как-то продвигать этот не формат, формат. Формат не формат. Вот. У нас есть звонок от нашего да, телезрителя, давайте, давайте мы, мы сейчас его примем, пообщаемся, узнаем, что интересно нашим зрителям. Алло, здравствуйте! А вот. морген морген. Гутен морген. Доброе утро. Доброе Ваш разу. вопрос. Скажите, пожалуйста, а вы когда просыпаетесь, что вы любите на завтра? Каш. Вы хотите повторить то же самое? Нет, может быть, наоборот, как-то ублажить, я не знаю. Девушка, рит. как вас зовут? <с olvides> вы знаком, знакомы с Джиганом? Нет, я не знакома, но у меня сын очень любит его... Музыку, так как он у меня студент, ему 18 лет. Uh -huh. вот поэтому я задала такой вопрос: что он любит на завтрак. Я люблю кашу на завтрак. Овсянка. Овсяную, да? перловую, uh -huh. да. Пшоную. Пшеную. Чем заправляешь? Кефиром? А, ничем. А, очень маленький кусочек сливочного масла. Мед? Очень маленький. Нет, нет. Орешки. Ничего. Вы запомнили рецепт? Спасибо большое за вопрос. Скажи, а тебе говорят, что ты такой завзятый перфекционист, то есть во всем ты хочешь... Есть совершенно. такое, а да. как-то прокомментировать? Да а как... Это, наверное, черта характера такая. Вот я люблю, когда действительно вот все идеально, все... Так, так же не бывает. Одно дело, что ты стремишься нет, ну, стар... стрем... довести стрем... Там, стрем... там... Ну, да? стараться ты... к этому, uh -huh. да. То есть не то, что... Конечно, так не бывает. Ничего нет идеального, да. То всегда найдется какой-то... Претензия будет. Претензия будет, да, у всех. Но я стараюсь, да. во всяком случае, там, не знаю, если я, допустим, сделал какую-то песню, да, она уже вышла, все. И все равно вот я найду, вот, буду искать какие-то вот недоработки или так же самое с видео. Мы не будем сегодня искать каких-то недоработок, да, мы попросим все-таки тебя занять место на сцене и услышать твой новый трек. Держи меня за руку. Да. А Коротко, может быть, есть какая-то интересная история у этой песни? Может быть, самое это главное, посвящение кому-то? Да, да, самое главное, что эта песня посвящается. Я посвятил эту песню своей семье, жене, дочке. Вот. При этом эта песня каждый для себя может найти себя в этой песне и Посвятить себе. Под ваши а аплодисменты мы приглашаем нашего героя на сцену. И сейчас прозвучит та самая песня, о которой мы только что говорили. Включайте погромче свои телевизоры, вы это услышите вместе с нами. Доброе утро и Гугл Моргена. Держи меня за руку, и не опускай меня, вместе и до конца мы будем с тобой всегда. Держи меня за руку, и ближе ко мне прижмись и сердце и я, и вся моя жизнь. говори никогда пустых слов Сам себе не простишь, если упустишь Борись до конца за свою любовь В мире среди миллиардов судеб Среди всех дорог и тысяч городов Она одна на миллион там будет Та самая из твоих заветных снов не узнаешь ее по взгляду В ее глазах бездонный океан Быть рядом с ней это все, что так надо Она реально не самообман Ты готов отдать жизнь за ее улыбку За улыбку, подаренную ею дочке Она дороже всех золотых слитков Она моя положение дочь за руку и не отпускай меня Вместе до конца Мы будем с тобой всегда Держи меня за руку и ближе ко мне прижмись ты сердце пиени, и ты вся моя жизнь Каждый из нас хочет верить в чудо Поднимая глаза и глядя в это небо Все желают тепла и уюта На все вопросы найти свои ответы И даже в разных уголках вселенной Куда бы ни закинула нас судьба Ты найдешь ее непременно Ведь понимая, что только она нужна В жизни все больше дорогих моментов Проведенных и пережитых вместе Она внушает веру на сто процентов Сделать ее счастливой, делать чести Она одна такая, среди этих кукол Я за нее Свою жизнь там Она моя на зло всем слухом Только с ней разделю Держи мир пополам меня за руку и не отпускай меня Вместе до конца Мы будем с тобой всегда Держи меня за руку И ближе ко мне прижмись И ты сердце биение ты И вся моя жизнь Держи меня за руку и не отпускай меня Вместе до конца мы будем с тобой всегда Держи меня за руку и ближе ко мне прижмись И сердце биение, и вся моя жизнь Морген, друг и коллега диджей Давид. Я так понимаю, что тоже приложил, да, свою руку, общем, непосредственно, ну, потому что к этому сейчас не слышали. А к этому нет, нет да? А, скажи, здесь у нас как происходила работа с этим треком? Это, это, это ты сам это делаешь, я по-другому хочу спросить, или есть какие-то студии? Или просто нет, многие ну, конечно, сами, студии, потому, нет, ну, я придумываю... Ты набиваешь а... где-то это все изначально, рыбу какую-то? А, нет, есть для этого аранжировщики, ага. да, моя, мои ну, хорошие друзья, которые делают музыку изначально. Я делаю сначала музыку, ну, ребята делают музыку, а дальше уже пишу текст придумал мелодию, то есть гармонию, и пишу текст на нее. Все, все. Вика просто мне шепотом на ухо, пока ты пел, говорит, смотри, какие у него хорошие мелодии удаётся, и слова. Удается, удаётся, говорит, да, несложно, мелодика очень правильная такая, да, это здорово. Слушай, ну и такой вопрос, не можем не спросить, да, про сотрудничество с Тимати. Насколько он, в принципе, вообще оказывает влияние на то, что ты делаешь? Или у вас какие-то больше отношения, ну, не знаю, так, Дружеские, просто... Дружеские, да, ну, как бы... Мы на одном лейбле, mm -hmm. uh, у нас есть лейбл Большой Black Star, на котором много артистов. Тимати сам тоже артист в первую очередь еще. Uh, ну, влияние. Uh, мы просто все как бы, как говорится, uh, помогаем друг другу. То есть никто за кого что-то не делает, ни за кого. То есть uh, каждый друг другу помогает. У нас то есть, взаимное такое отношение со всеми артистами. Друзья, спасибо огромное, что проснулись. Ну, или не проснулись, но, по крайней мере, пришли. Мы благодарны спасибо. вам. Да. До новых встреч у нас в эфире. Приходите почаще, приезжайте спасибо. к нам в Украину. Здесь вас любят.